дорогие мои, доброй тихой ночи. Проходите ближе к огню. Плед к плечам, чашка в ладони, свет мягче. Я Северин. Здесь мы не спорим и не торопим смысл. Здесь мы слушаем, как тишина занимается своим ремеслом, чинит дыхание, смиряет голос, складывает разбежавшийся день в одну ладонь. Перед началом маленькая просьба к нашему дому. Поддержите огонь, подпишитесь на канал «У камина с Северином», нажмите колокольчик, чтобы у двери всегда горел фонарик. И, если откликается, напишите в комментариях одну лермонтовскую строку, которая живет с вами. Я читаю каждую и отвечаю. Сделайте вдох и выдох на полдулю длиннее. Шепотом. Я здесь. Сегодня у камина Михаил Лермонтов. Поэт с холодной звездой над сердцем. Голос горной высоты и комнатной тени. Человек, который умел смотреть в ветер, стоять в одиночестве и говорить с эпохой так ровно, будто она — его собеседник, а не судья. Мы не будем пересказывать учебник. Мы пойдем нитью. От окна Петербурга к перевалу Кавказа. От строки к дыханию. От гнева к мере. От дуэли к тишине. И в дороге, как заведено, простые ритуалы. 7 тихих ступеней. Лист практика. Единый вход, единый выход. Пойдем. Есть у Лермонтова особенная музыка. Не салонная, не площадная. Это музыка, которая начинает звучать, когда человек остается с собой и с ветром. У поэта было мало возраста и много глубины. Так иногда случается. Жизнь точно знает, сколько отмерить. И дает не годами, а напряжением. Его ночь, улица, фонарь. Не из его века, но его ночь окраше. Выхожу один я на дорогу. Нет, я не Байрон, я другой. Скажи-ка, дядя, ведь недаром. Все эти голоса слышны не цитатами, а состояниями. У нас, у огня, это самое важное. Состояние. То, что можно надеть, как теплую вещь, и идти. Петербург. Комната. Свеча. Юный человек у окна, в котором отражается дальняя уличная лампа и кусок неба. Поэзия входит в дом без стука. Она как снег. Если окно плохо притянуто, окажется на подоконнике тонкой канавкой. Лермонтов из тех, кто не захлопывает окна. Он рано понимает цену слову. Слово либо становится опорой, камнем, либо превращается в крик, ветром, который гасит свечу. Он выбирает первое, но не отказывается от второго, когда нужно. Смерть поэта — это не скандал. Это попытка вернуть имя на место, назвать зло злом, не прячась за многоточие. Но наш разговор сегодня не про гром. Сегодня про огонь. Сделаем маленький вход. 7 тихих ступеней, чтобы наши шаги совпали с его строкой. 1 — вдох прохладой. 2 — выдох длиннее. 3 — плечи ниже. 4 — взгляд мягче. 5 — ладонь на сердце. Я здесь. 6 — шепот. Достаточно. 7 — едва заметная улыбка. Лермонтов — поэт одиночества не в смысле без людей, а в смысле с собой. Он умеет говорить вслух то, что обычно говорят внутрь. У каждого из нас есть такая комната, без мебели, со свечой, со стулом, с окном. В этой комнате все нелепые «надо» немедленно становятся тише, а все потом перестают быть вечными. В такие вечера полезно читать не целые тома. Один абзац, одна строфа, один выдох. Это и есть ремесло тишины. Кавказ. Ветер. Высота, которая упраздняет лишние слова. Кавказ для него не декорация, а собеседник. Герой нашего времени. Написан голосом, который научился у гор быть прямым. Урек. Упрямым. У облаков. Не держаться за форму. Печорин не монстр и не герой. Он — зеркало, в котором нам, живущим в любой век, видно свое усталое «зачем?». Лермонтов не морализирует, он диагностирует. Это редкая честность. Не так правильно, а так есть. А когда так тише, в жизни появляется место для выбора. Сделаем практику весы Лермонтова, чтобы любой диагноз становился не приговором, а опорой.
Напишите одну правду о своем дне, без обвинений. Устал, злюсь, потерялся. Рядом один факт. Спал 5 часов. Встреч 6 подряд. Ни одной прогулки. Рядом один шаг. Лягу раньше, уберу одну встречу, пройду 15 минут без экрана. Правда, факт, шаг. Это и есть герой нашего времени в ремесле, а не в позе. Мцири. Не побег и не романтика. Это тоска по миру, в котором ты и есть свой дом, и долгий честный разговор с самим собой на языке воздуха. Лермонтов мышцей сердца умеет удерживать противоречия. Ты можешь тосковать по свободе и при этом любить связь. Можешь желать бури и уметь слушать тишину. В этом взрослая поэзия. Она не ссорит противоположности. Она вводит их за один стол. Упражнение «Две руки». На левой ладони буря, желание, риск, сила. На правой мера, граница, забота, сон. Скажите шепотом оба слова. Буря, мера. Выберите на завтра по одному маленькому шагу на каждую ладонь. Это простой способ не распасться на «или», а собрать «и». Выхожу один я на дорогу. Не про одиночество, про согласованность. Дорога, звезды, ночь, душа. Как 4 голоса в одном хоре. Этим стихотворением многие лечат бессонницу. Не потому что успокаивает, а потому что дает структуру. Каждый образ — опора. Каждая опора — шаг. Когда все на месте, сон сам найдет. Короткая практика. 4 опоры. Дорога — план на завтра в одной строке. Звезды — 3 спасибо дню. Ночь — 7 минут без слов, только пламя лампы. Душа — ладонь на сердце, 5 ударов я здесь. Не нужно больше. Мало — значит достаточно. Лермонтов часто кажется холодным, но его холодная звезда не про отсутствие тепла, а про точность. Когда эмоции становятся структурой, они перестают сжигать и начинают светить. Взять его гнев — это не вспышка ярости, это ровный луч справедливости. Взять его отчаяние — не каприз, а голос усталости, которую не прятали, а назвали. Взять его любовь — не сахар, а обнаженная жилка, которую страшно показывать. Нам всем этого не хватает. Назвать как есть и не сломаться от собственной честности. Сделаем практику «Слово зерно». Напишите одно слово вашего вечера. Грусть, радость, пусто, ясно. Прочтите шепотом, не усиливая. Скажите второе. Мера. 5 минут тишины, 3 глотка воды, 1 звонок, ранний сон. Положите лист под лампу. Утром зерно легче проросло, потому что вы дали ему землю, а не бетон. Петербург снова. Лермонтов возвращается не к салонам, к столу и лампе. Слава — шумная штука, но она мало что чинит. Чинит ремесло. Поэт — это ремесло. Каждую ночь одно слово, одна строка, один взгляд. И так, пока пора. Его пора пришла рано, мы знаем. Но его напряжения хватило, чтобы спустя века мы слышали не биографию, а дыхание. История у камина не любит биографических спойлеров. Они мешают слышать. Но одно скажу. В каждом плохом дне прячется хорошая ступень. Лермонтов учит брать ее. Если из шумной новости вытащить одно честное действие, жизнь перестает, похоже, быть на дуэль. Пуля всегда быстрее слова, но смысл всегда длиннее выстрела. Потому слово и побеждает, если оно по делу. Давайте сделаем ночной лист практику Лермонтова, как печать на письме. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя, 3 вдоха, выдох длиннее. Назовите вслух одну строку, которая держит. Если не вспомните, скажите свою. Запишите. Правда, факт, шаг. Ладонь на сердце, 5 ударов я здесь. Прошепчите. Дом, тепло, свой путь. Теперь немного живых сцен, чтобы наш час был полным. Сцена первая. Комната и окно. Молодой Лермонтов пишет ночью. Окно, как темное море. Внутри лампа, стол, перо.
такие минуты он не как все, он сам. В нашей жизни это момент, когда вы закрыли ленту и оставили один экран — лампу. Этого уже достаточно, чтобы началась поэзия и в математике отчета, и в кастрюле супа. Сцена вторая — казенный коридор. Ему говорят «нельзя». Он делает «можно», не скандалом, текстом. Мы часто отвечаем шумом. Попробуйте, как он текстом. 5 строк, без крика, по делу. Текст — долгое оружие. Оно хранит. Сцена третья — перевал. Облако, как вытянутая перчатка, ложится на вершину. Он слушает. Это не мистицизм, это навык. Навыку можно учиться. Сядьте к окну, послушайте 3 минуты, без музыки. Поначалу звучит ничего. Потом дом, потом вы, потом мир. Это порядок. Сцена четвертая. Короткое счастье. Лист бумаги, на котором ровно легли 4 строки. Это не эврика, это результат 300 плохих листов. Его можно украсть. Пишите плохие листы сознательно, мимо мусорной корзины. 5 минут в день. Через неделю одна фраза окажется правильной. Она вас спасет. Сцена пятая. Чужой зал. Ты говоришь, а тебя не слышат. Лермонтов в таких местах молчал. Молчание тоже слово. Вытирает лишнее. Молчите по выбору 3 минуты в сложном разговоре и скажите потом одну фразу. Вероятность услышанности вырастет. Еще один круг для нас с вами. Единый вход, единый выход для общения. Вход. Могу говорить 10 минут. Мне важен факт. Давай без оценки. Выход. Резюмирую в 2 фразах. Спасибо. Вернусь завтра. Грани облегчают. Границы не стены, а перила. Чуть гнева, но в меру. Лермонтов гневался не ради выплеска, а ради чистоты языка. Он очищал значение слов как стекло от копоти. Мы можем так же. Если слово «люблю» стало тяжелым, найдите ему пары. Забочусь, слышу, делаю, берегу. Если слово «правда» стало резко звучать, положите рядом меру. По факту. Могу ошибаться. Вижу так. Слова с перилами не падают на головы. Напоследок. Ночной обряд для читателя Лермонтова. Выберите сегодня одну строфу, короткую. Прочитайте вслух, тихо. Перескажите ее своими словами в 3 строки, без поэтики. Напишите одно действие, к которому она ведет. Поэзия становится ремеслом, когда вы превращаете звук в шаг. Дорогие мои, огонь дышит ровно, значит, мы попали в ритм. Если эта история легла вам на час, с паузами, сценами, ритуалами, поддержите дом у камина, подпишитесь, нажмите колокольчик, чтобы не потеряться в суете, и поделитесь этим вечером с тем, кому сейчас нужна честная тишина. И, пожалуйста, в комментариях напишите 3 вещи. Ваша строка Лермонтова на эту неделю. Одно правда, факт, шаг на завтра. Слово «печать» на ночь. Достаточно, спасибо или я здесь. Пусть этот поэт с холодной звездой над сердцем согреет нас своим точным огнем. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, огонь все еще держит ровный мягкий жар, как будто сам приглашает. Останемся еще и поговорим о самом Лермонтове. Не как о памятнике в бронзе, а как о человеке с живой кожей, со слишком ясными глазами, с тягой к высоте и привычкой возвращаться к столу и лампе. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Я Северин. Пойдем спокойно, шаг за шагом, будто по горной тропе. Меньше фактов для галочки, больше дыхания между ними. Сделаем вход 7 тихих ступеней. Вдох прохладой. Выдох длиннее. Плечи ниже. Взгляд мягче. Ладонь на сердце. Я здесь. Шепот. Достаточно. Чуть улыбнуться. О Лермонтове удобно говорить 3 комнатами. Ребенок, у которого с самого начала слишком острый слух. Молодой офицер, который не боится точного слова. И человек, который постоянно примеряет к себе высоту. Не для позы,
для правды. Ребенок. В нем рано поселяется одиночество не как беда, а как пространство. Болезни, тишина, окна и книги — не декорации, а инструменты. Он из тех детей, которые слышат, как дышит комната. Вот это свойство — слышать не предмет, а дыхание вокруг него — останется навсегда. Поэтому его строки не про вещи, а не про воздух между ними. Ему рано дается язык, но это не облегчает, а усложняет жизнь. Язык обязывает. Кто умеет называть точно, тот уже не может жить в тумане. Юноша. Он быстро понимает, что у слова есть цена. Смерть поэта не про высказаться, а про вернуть название на места. В мире, где выкрикивают, он подписывает. И это подписанное слово не любит полутонов, но любит меру. Его гнев — это не удар, это протирание стекла. Видимость выше эмоции. Оттого рядом со строками о справедливости он же умеет быть нежным до боли. Его нежность без сахара, и оттого ее трудно выносить. Но именно она делает поэта не афишей, а другом на всю жизнь. Офицер. Кавказ — не романтика гор, а учебник высоты. Там все вскрывается, где поза, где кость. Он умеет себя проверять высотой, на снос. Ветер и перевал не терпят фальши. Там можно упасть в красивую позу и согреться в честном молчании. Он выбирает второе. Герой нашего времени — это не портрет порока. Это анатомия усталости человека, которому негде приложить живую силу. Печорин — не монстр и не кумир. Это диаграмма века. Лермонтов не судит, он ставит диагноз. Человек за столом. Люблю думать о нем не в мундирах и не на тропах, а у лампы. Стол, бумага, перо и дисциплина. Поэт без дисциплины, костер без камня, пламя уходит в землю. Он держит камень. Его тексты не вспышки, а ровные линии, по которым рука идет с нужной скоростью. Он редко горцует метафорой, он чертит. И потому так часто его 2-4 строки работают как ночные ключи. Их можно читать шепотом и класть в карман. Еще важная грань. В нем уживаются буря и мера. По молодости буря норовит захлестнуть. К зрелости он привязывает ее к перилам. Мцири — это буря, привязанная к слову. Выхожу один я на дорогу. Это мера, в которой буря не умирает, а поет. Мы часто пытаемся выбрать «или». Он собирает «и». Поэтому так легко использовать его строки для сборки себя. 3 тихих портрета, чтобы увидеть человека ближе. Портрет первый. Профиль у окна. Он не страдает красиво, он слушает. В комнате чуть холодно. Стекло с темной жилкой ночи. Рука на листе. В такие минуты не нужны музы, нужна честность. Он честен с собой до риска, вот за это ему верят. Портрет второй. Плечо в шинели. Коридор, казенный воздух. Он умеет нести себя в местах, где хочется сжаться. Это не гордость, это осанка смысла. Плечи не для театра, а для дыхания. Человек, который держит осанку, держит и слово. Портрет третий — молчание. Он умеет молчать фразу там, где все рвутся на реплику. Его молчание не пустое, оно как степенное «нет» в нужный момент. Он тратит слова бережно, потому каждое попадает. Что в нем нам сегодня необходимо? Точность вместо громкости. Честность без жестокости. Буря, привязанная к перилам меры. Одиночество как контейнер, а не как дыра. Слово как опора, а не как оружие. Несколько домашних привычек в стиле Лермонтова, чтобы не только слушать, но и жить. Строка дня. Каждый вечер одна строка, его или своя. Вслух, шепотом. Записать. Утром одно действие, которое ей соответствует. Правда, факт, шаг. Мы уже делали. Делайте каждый день по 1 тройке. Метроном выдоха. 4-6 дыхания перед письмом, переговором, сном. Гнев стекло. Если кипит, протереть. Что злит, что в моей власти делаю. 3 верности. Присутствие, забота, правда. По 1 крошечному шагу в день. И
об обязательном. Мы редко говорим «он боялся», ему было больно, он ошибался. Лермонтов, конечно, боялся и ошибался, как любой живой. Только его страхи и ошибки тоже были честными. Он не маскировал ими трусость, не выдавал за принципы, не прикрывал ими чужую боль. Потому его слабое не вызывает стыда, оно вызывает уважение. Немного о раннем уходе. Мы знаем историю дуэли, и каждый раз горло пережимает. Сколько еще он мог бы написать? Но знаете, иногда важно смотреть не на сколько, а на каким напряжением. Он уже все сказал главного, не тем, а способом. Он показал, как можно стоять, говорить, молчать, любить и злиться. Дальше наше дело — жить этим способом. Сделаем лист-практику, завершающий, чтобы разговор остался в нас, а не рассыпался в воздухе. Лист-практика — огонь и высота. Подтяните плед к плечам. Посмотрите на пламя. 3 вдоха, выдох длиннее. Напишите одну строку — Лермонтова или свою, которая держит. Рядом правда, факт, шаг на завтра. Ладонь на сердце. 5 ударов я здесь. Прошепчите дом, тепло, свой путь. Дорогие мои, если хочется, напишите в комментариях портрет Лермонтова в одном предложении, вашим, и добавьте 3 слова о себе, которые берете на завтра. Точный, мягкий, собранный, смелый, бережный, любые, но ваши. Я прочту и, может быть, начну следующий вечер именно с вашей строки. И наш общий теплый финал. Если этот отрезок пути сделал ночь мягче хотя бы на полтона, поддержите дом у камина. Подпишитесь, нажмите колокольчик, поделитесь выпуском с тем, кому сейчас нужна честная тишина и один верный выдох. Здесь всегда ждут, здесь всегда горит лампа, и здесь поэты становятся ближе не датами, а дыханием. Дорогие мои, огонь сегодня просит не спешить и говорит своим теплым языком. Давайте ближе к жизни, меньше как делать, больше как было. Чтобы Лермонтов стал не бронзой, а человеком в комнате, в дороге, на ветру. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Я Северин. Пойдем нитью через его дни. Сцены, встречи, риск, смешное и горькое. И между эпизодами только легкие перила для дыхания. 1 — вдох прохладой. 2 — выдох дольше. Пойдем. Детство — комната с острым слухом. Его рано заперла болезнь, и мир пришел к нему через окно, книги и тишину. Говорят, в их доме стены слышали, как читают. Мальчик с подозрительно взрослым взглядом ловил не сюжеты, паузы между ними. Бабушка, строгая и любящая, главный климат детства. Привязанность со вкусом горечи. Из таких смесей потом рождается голос, который не ищет всемирной ласки, а ищет правды. Подросток Острик. В пансионе он знаменит не успехами, а тем, как шутит, почти всегда метко и слишком остро. Один раз, после особенно точной реплики, в классе стало гробово тихо. Мальчишки поняли, что слово может быть холоднее клинка. Учителя тоже. С тех пор над ним висит негласное «осторожно». Его боятся и любят одновременно. Это начало его неудобства. Талант неудобен прежде всего хозяину. Первые влюбленности без конфет. Девичьи лица в ту эпоху, как узкие окна, за которыми целые страны. Он не умеет играть и расплачивается неловкостью. В стихах прозрачнее. Желание быть услышанным не как герой, а как живой. Спустя годы к этому вернутся тысячи читателей, потому что честность узнаваема, даже если украшена мундиром. Смерть поэта. Сцена, где юноша встает не на стул, а на слово. Он пишет, как будто протирает стекло. Назовем вещи своими именами, пока не поздно. Гром гремит, двери хлопают, коридоры шепчут. Но главное уже сделано. Язык возвращен к точности. Эта точность и отправляет его на Кавказ.
Судьба любит обменивать громкие строки на долгие дороги. Кавказ — первый. Ветер и высота быстро снимают с человека актерские гусары. Он не романтизирует горы. Там холодно, иногда скучно, иногда страшно и очень честно. Он видит людей без эфемерностей и себя тоже. Пишет Мцири. Это не красивое про свободу, а человек, который очень хочет совпасть с собой. Это страшнее, чем взлететь на коня. Петербург снова. Комната, лампа, перо. Он возвращается не как победитель, а как ремесленник. Доводит строку до местного тепла. Вокруг салонный шум, в котором все хотят остроумия. Он умеет, но держит на коротком поводе. Выпускает редко, по делу, и попадания запоминают. Его реплики в светских гостиных часто звучат как поэзия, но адресованы не залу, одному человеку. Это экономия внимания, его стиль. Забавный случай из живых. Лермонтов не любил, когда при нем позируют. Как-то один офицер декламировал на балу собственные стихи, страстно, с жестами. Лермонтов слушал внимательно, не перебивал, а в конце, очень мягко, сказал: «Хорошо, что вы все это успели сказать, а то оно бы вас сожгло». В зале посмеялись, автор покраснел, а он добавил: «Стих надо не выливать, а ставить как лампу, чтоб светило долго». И это весь он колкий, но не ради унижения, а ради формы. Герой нашего времени. Это не роман про одного. Это несколько зеркал, в которых вся эпоха проверяет пульс. Печорин не он, но и не чужой. Столько совпадений по нерву, что проще сказать «общая территория». Самая честная сцена — не дуэли и не погони, а его усталое «мне скучно» там, где мир предлагает развлечение. Скука у умного человека — не каприз, а диагноз пустоты. Он показывает пустоту без злорадства, и потому вызывает не фу, а узнаю. Еще сцена «Шутник и дитя». На одном вечере он держал на руках мальчика, сын знакомых. Ребенок трогал его аксельбант и спросил: «Ты кто, король или солдат?» Он ответил: «Я сторож». «Чего сторож?» Слова. Ребенок, возможно, забыл. Мы не забываем, потому что это снова о нем. Сторож языка, который не дает словам стать монетой. Другая грань — дружба. Он притягивал людей как огонь, не теплом, а ясностью. Друзья опасались его остроумия, но шли к нему советоваться. Он умел коротко. Позвони, спи, не ври себе, пиши, уходи вовремя. Такие фразы спасают. Однажды приятель пришел после крупной ссоры. Искать поддержки для обиды. Лермонтов выслушал, налил чаю и сказал: «Вы хотите, чтобы я оправдал вас? Я лучше верну вас». И молча протянул бумагу и перо. Тот написал письмо, которое боялся писать месяц. Судьба повернула. Это и есть жизнь рядом. Кавказ — второй. Переход из юности в почти мужскую ясность. Он все чаще молчит там, где другие повышают голос. Его холодная звезда над сердцем — это не про ледяной характер. Это про внутренний компас. Ночью на перевале, говорят, он долго сидел и смотрел, как облако расшивается о зубцы горы. Кто-то спросил: «О чем думаете?» Как не потерять эту линию в слове? Это страшно точная цель. Удержать линию природы в человеческой речи, чтобы она не сломалась в красивость. Смешная деталь. Быт. Он любил аккуратность письма. Чернила, перья, бумага — все по местам. В записной книжке короткие заметки без украшений. Встретить, спросить, не продолжать разговор. Жил сборками, так как мы с вами учимся жить, лист практиками, только у него это было органично. Поэтому он успевал больше, чем кажется. Не количеством страниц, а качеством попаданий. По любви, по-взрослому. Там не было театра. Его нежность в отказе от лишнего слова, в честной боли, в способности уйти вовремя, если правда дальше не складывается.
Он не обижал и не держал, он называл и принимал. Потому его любовные строки не стареют. В них нет модных масок. В них есть живая ткань чувства. Про страх. Он был в нем, как в любом. Он боялся не выстрела, пустоты. Боялся прожить зря. Оттого так много напряжения, как у человека, который все время натягивает струну. Когда струна звучит — музыка. Когда перетянешь — боль. Он поймал эту грань и жил на ней. Долго так нельзя, но можно ярко. Он так и сделал. Про смешное в серьезном. Лермонтов умел смеяться над собой. На одном вечере, где его уговаривали почитать что-нибудь новое, он ответил: «Лучшее новое, когда я вовремя ухожу». И ушел первым. Наутро все говорили о жесте. А он просто сохранил ту самую линию, не дал вечеру скатиться в самопожирание. И да, финал мы знаем. Но я не хочу ставить точку там, где он поставил ее телом. Его точка не на лугу, в строках. Он остался не местом, а способом. Этот способ — быть точным, бережным к слову, не тратить гнев, как керосин, и не брать любовь в долг. Этому можно учиться у него. Чтобы наша беседа сложилась в историю для жизни, давайте переплетем эпизоды короткими перилами, без упражнений ради упражнения, только как сопровождающие дыхание. После сцены «Смерть поэта» одно дыхание ровнее, длинный выдох перед ответом. После Мыцири одно честное «зачем» себе. После героя один факт дня без оценки. После сторожа слова одна фраза без позы. После перевала одно окно 3 минуты без музыки. И все. Остальное сделает ночь. Дорогие мои, спросить хочется по-домашнему. Какой эпизод живого Лермонтова зацепил? Его тихая помощь, сторож у слова, шутка про лучшее новое или молчание на перевале? Напишите это в комментариях. И через одно предложение. Как вы переведете этот эпизод в свой завтрашний день? Коротко. Без «надо». Только сделаю. И чтобы не расплескать, накроем вечер теплой печатью. Плед ближе к плечам. Пламя — 3 взгляда. Вдох, выдох длиннее. Ладонь на сердце, я здесь, шепотом. Дом, тепло, свой путь. Если хочется, добавьте одно слово о нем. Точный, бережный, смелый. Повесьте это слово рядом с лампой. Пусть горит до утра. Если этот живой круг о Лермонтове сделал ночь мягче хотя бы на полтона, поддержите наш дом у камина. Подпишитесь, нажмите колокольчик, поделитесь этим вечерним разговором с тем, кому сейчас нужна не бронза, а дыхание. Здесь всегда найдется место для одного правдивого слова. И для той самой линии, которую он так берег. Линии между бурей и мерой. Дорогие мои, вот это уже наш тон. Живой, человеческий. Раз огонь держит ровный мягкий жар, остаемся еще. Доплетем портрет Лермонтова такими сценами, которые пахнут не бронзой, а бумагой, чернилами, табаком и горным ветром. Плед выше к плечам, чашка в ладонях, выдох длиннее вдоха. Я Северин. Пойдем дальше, в том же духе. Истории, штрихи, смешное и горькое, и только легкие перила для дыхания между ними. Раз — вдох прохладой. 2 — выдох длиннее. Пошли. История «Черное пальто и белый снег». Петербургская зима. Вечер. Синие тротуары. Фонари. Вязкая слякоть у мостовой. Лермонтов в черном пальто идет быстро, будто догоняет мысль, но не бежит. Возле книжной лавки мальчишка с замерзшим носом разглядывает витрину как икону. Михаил остановился, кивает хозяину, просит тонкую тетрадь и карандаш. Отдает мальчишке. Долгий разговор с собой, теплое занятие. И пошел дальше, даже не ожидая «спасибо». Его доброта не спектакль, она вообще без зрителя. Запомним, у сильных людей доброта бесшумная. История «Чужие аплодисменты», светская гостиная, декабрьский шум. Его просят. Стихи новое. Он смотрит поверх голов, и вдруг очень просто. Лучшее новое сегодня ж вот это.
и указывает на старого слугу, который пытается незаметно затушить коптящую лампу. Дайте огню приличный воздух. Зал сперва смеется, потом кто-то открывает форточку. Свет делает лицо комнаты живым. Он сел, ничего не прочитал, и все запомнили именно этот жест. Это про него. Правильная мелочь дороже громкого номера. История записная книжка. У него была привычка записывать коротко и по делу. В одной такой книжке, рядом с черновиками речей и стихов, стоит 3 сухие строки. Лгать себе хуже болезни, гнев на бумагу, сон до полуночи. Никаких украшений, ни капли позы. Это его техника безопасности. Он не святой, он просто заранее ставит перила там, где может сорвать. Честность с собой — его главный инженер. История-портрет в 2 минуты. В казарме новенький поручик пытается произвести впечатление. Жесты, звонки, смех — слишком громкие истории. Лермонтов слушает, не перебивает, а потом говорит тихо. Вы так стараетесь быть интересным, что не успеваете быть собой. Пауза. Попробуйте завтра молчать 4 минуты дольше, чем обычно. Вы сами себе понравитесь больше. Простой совет. Через месяц этот поручик стал любимцем роты. Перестал играть, начал слышать людей. Вот и весь секрет влияния. Сказать одну фразу ровно в центр. История, перевал и тишина. На Кавказе был день, когда облака висели так низко, что казалось, можно дотронуться до их мехового брюха. Он шел один, долго, потом сел на камни и молчал час. Просто смотрел, как ветер перекраивает склон. На обратном пути сказал товарищу: «Запомни, высота не терпит суеты. Мы падаем не из-за скалы, из-за спешки». Товарищ сначала отмахнулся. Спустя неделю, на крутом месте, Лермонтов вдруг сказал: «Стой!». Тот остановился, и в 2 шагах впереди осыпался край тропы. Это про него. Его тишина — не философия, а выживание. История случай на балу. На балу одна дама с приторной улыбкой спросила: «Правда ли, что вы циник?» Он улыбнулся в ответ: «Только к фальши, а к глупости справедлив, а к любви бережен, а к себе строг». Зал засмеялся, а она вдруг покраснела. Слишком точно и слишком быстро он выстроил лестницу. Его блиц-диалоги, как рентген. Быстро, но не унизительно. История — неприсланное письмо. Однажды он неделю носил в кармане письмо. Важное. Друзья поддевали. «Пошли!» Он отвечал: «Не дозрел». На 8-й день сел ночью и написал заново. В 3 раза короче. Отнес утром лично. Через месяц этот короткий текст спас человеку карьеру. Иногда не готово, не каприз, а мужская мера. Отправлять не эмоцию, а мысль. Он это умел. История — плохая шутка, хороший выход. Ему подложили стишок с насмешкой, злую пародию на его строки. Кто-то ждал скандала. Он прочитал, улыбнулся. Стих спасает даже тех, кто хотел уколоть. Умейте пользоваться. И отдал пародисту собственное перо, держатель. Попробуйте теперь на хорошем инструменте. Все расхохотались. Не над пародистом, над ситуацией. Сцена рассыпалась. Никто не пострадал. Это редкий талант. Разомкнуть комнату конфликта одним мягким жестом. История герой, как зеркало. Один знакомый обижался. Вы сделали Печорина гадким. Лермонтов спокойно. Я сделал его прозрачным. А гадость — это то, что видно через стекло. Тот подумал и сказал: стекло грязное. Протрите. На следующий день этот человек попросил у кого-то прощения. Вот так литература превращается в ремесло жизни, без громких лекций. История — последний смешной совет. Перед отъездом кто-то спросил: что бы вы сказали себе юному? Он ответил: учись рано уходить. Все засмеялись. Он продолжил: уходить от пустых разговоров, из чужих ролей, из поздних ночей, из чужих ожиданий.
Тогда останется время на то, что твое. Это лучший его лайфхак, как сказали бы сегодня. Чуть-чуть перил дыхания, мы совсем тонких, между историями. После пальто и снега один глоток воды и чья-то тихая мысль. Кому отдать тетрадь и карандаш завтра? После чужих аплодисментов приоткрыть форточку. Огню нужен воздух. После записной книжки 3 сухие строки в свой блокнот, без поэзии. После портрета в 2 минуты 4 минуты молчания вместо. После перевала замедлиться на повороте, хоть и в коридоре. После неприсланного письма перечитать коротко. После героя зеркала протереть свое стекло. Факт, шаг. После совета уходить. Закрыть лишнюю вкладку сегодня. Дорогие мои, в том же духе. Это когда человек держит форму и теплоту одновременно. Лермонтов именно такой. Форма, как камень под огнем, теплота, как огонь над камнем. Если откликнулось, напишите в комментариях один эпизод, который возьмете с собой. Может, тетрадь и карандаш, может, молчать 4 минуты, а может, учись уходить вовремя. Поделитесь и добавьте одно свое слово на завтра. Строгий, бережный, смешной, внимательный, собранный. Пора ставить теплую печать вечера. Плед ближе к плечам. Пламя — 3 взгляда. Вдох, выдох длиннее. Ладонь на сердце. Я здесь. Шепотом. Дом, тепло, свой путь. Если хочется, вслух. Учусь уходить вовремя, чтобы вернуться к своему. Огонь это любит. Если эти сцены сделали ночь мягче хотя бы на полтона, поддержите наш дом у камина. Подпишитесь, нажмите колокольчик, поделитесь выпуском с тем, кому сейчас нужен не памятник, а живой человек рядом. Здесь всегда ждут. И здесь мы продолжим в том же духе. Спокойной ночи. Пусть ничто не исчезает, кроме усталости. Дом, тепло, свой путь.